России не нужна война. Петр Давыдов. Промчится непростое время России снова сильной быть, чтобы в нее не только верить, но и гордиться, и любить. Есть мир, истина одна, России не нужна война. В тяжелых побывав сражениях, храня их в памяти своей, Россия хочет уважения, чтоб этот мир считался с ней. Сейчас не важно, чья вина, война России не нужна. Пусть победили мы когда-то, но у войны кровавый след. И отмечая наши даты, мы новых не хотим побед. Такой большой была цена, война России не нужна. Пройдя сквозь годы непогоды, Россия стала лишь сильней. Как прежде разные народы надежды связывают с ней. О прошлом помнит вся страна, война России не нужна. Опять налево и направо готовы это повторять. Россия мирная держава, но своего не даст забрать.